Знай свою кобылку, знай свою кобылку, знай свою кобылку. Пинкамина Диана Пай. Да? Давненько так меня не называли. Испытывает проблемы с вечеринками. Да, это так. В последнее время я провожу строго по одной вечеринке в день. Стабильность. Пинкамина Диана Пай. Если хочешь вечеринку, зови Пинки Пай. Это проще простого. Добавляю других кобылок в тесто для кексов как ингредиент. Не сказала бы, что это правда. Я просто добавляла их волосы в состав кексиков. Я знаю, это немного странно, но вы попробуйте. Это очень вкусно. Вы вряд ли узнаете, если не попробуете. Пинкамина Диана Пай. Оки-доки-локи. Просто позови меня. Используй свою пати-пушку для войны. Вы чертовски правы. Я объявляю скуке войну. И по сей день... Это война на выживание, но она все равно рано или поздно сдается. Пинкамина Диана Пай ворует же ребят. Yep. Я краду Памкин и Паунд от родителей, чтобы мы смогли мега повеселиться. Например, прыжки с парашютом. Так, все, прекрати. Что прекратить? Прекрати соглашаться со мной, ты должна злиться. Но ведь вы были правы все это время. Я делал это. Так, слушай. С этого момента больше не соглашайся со мной, ладно? Ладушки-оладушки! Погнали! Пинкамина Диана Пай ненавидит веселиться! Да, я ненавижу просто веселиться! Я предпочитаю зажигательно веселиться! Я сваливаю! Вот и все же, ребятки!